92% ремонтов затягивается из-за плитки. Клей, выравнивание, сутки ожидания и весь объект стоит. А если это коммерция? Вы теряете деньги каждый день простоя. Сейчас есть другое решение. Плитка, которую не нужно клеить. Она вставляется в специальную панель и фиксируется за минуты. Без грязи, без мокрых процессов, без ожидания. Нужно поменять цвет, сняли элемент магнитом, поставили новый. Работает даже во влажных помещениях и стоит дешевле классической укладки. В 2026 году ремонт – это не про то, как раньше, а про скорость и расчет. Хочешь сделать ремонт квартиры или коммерческих помещений без срывов сроков? Пиши в комментариях 55 тысяч. Пришлю сертификат на ремонт у нас.